И всем привет ребят! с вами я Данил и сегодня я вам покажу на но новый крутой мод на Fight. Этот мод вам дает безграничное количество монет регемов чима называют и вы. Я честно регема называю или алмазова, або кристалликом. Этот мод в принципе прикольный. Везде много всего. Можно играть как в турнире, так и в дуэли. дуэли. Можно же проходить старые, старые испытания мага вот, э, э, Но они бессмысленно их проходят, потому что все равно ничего не дают. Ничего. Также в этой игре есть один существенный минус. Тут, к сожалению, нельзя зачаровать никакое оружие. Чуть подвеса. Если я вам показываю, свойства отсутствует. То есть свойства зачарования нет тут. Ну, можно использовать те оружие, которые зачарованы, То есть такие топоры, которые уже на кого-то использовать используют. И вот такие когти. И Или так... вот такие кинзайки. Это из тебя рога выбор. Это тоже. А вот это здесь босса. Дух. Мать, я знаю про конь, но это свойство... сложно не умею Это, конечно, за обидно. Мне не настолько обидно. Вы не так сильно много теряете, вам, про... вам просто правда будет сложнее за проходить уровень. Но, честно, я скажу вам совет, играйте косами, ну, не прям с косом. Вначале надо взять косу с неца и косу с финальную косу, чтобы быть с оцельником. И быть по кеннейм. С, с мясником надо быть косой из неца, потому что мясник бьет он... очень больно. А коса из неца очень далеко бьет. То есть... Только вам надо будет выворачивать магии и все остальное. Так же, в этом моде много дополнительных бонусов типа такого юнита, который будет з вами отбиться, чтобы вам на напрактиковать. Чтобы вы могли разумьяться и понять вас язык в каком-то бою. Это если у меня оружие м'ясника не мне не Якщо його так удобно драться. Не максимум можем против босса, наверное, нравится. Или его так задать, то все. Враг будет мертв. Не бесполезно, конечно. Урон точка, от магии не очень такой большой. Если он приходится каждый уровень и прокачивать. Если и не прокачивать, то урон будет существенно малый, то с... и смысла от магии будет ноль. То есть вы подняли уровень, вам новая магия не открылась, и вам надо проходить старую. Много, конечно, в этой игре много, тяжело. Очень тяжелый, самый легкий бой, который я побеждал, это была оса. Самый сложный, скорее всего, мясник. Там был все вместе, они были, как бы, Тут, так, всех своей оригинального оригинальной, против всех. И рейс, оценник, мясник, оса, вроде бы, вдова, и также Сегу. Только тогда вас могут открыть ворота. Так, ну мод по себе очень прикольный. Мод, я посоветую. Но я еще оригинальным, потому что оригинальный мальчик чуть чуть проблемы, ибо я не пойму, как то мод добавить. Но я сама же, э, ну, я же понял, как сделать. Мне надо пару пару деньков себе уже делать. Это не оригинальный садофайз, это копия, но очень прокольная. очень сделано офигенно. Мод, э, мод можно посоветовать, тут не вас все. Если скучно, можно зайти поиграть в этот мод. На 15 лайков я сниму оригинал, а на 10 подписчиков сделаю закреп в YouTube и на Telegram захочете подписывайтесь, не подписывайтесь на мой телеграм. Я не так важен. На 10 подписчиков я скину ссылку на, на мод ПВЗ, а на, на, 15, на 20 подписчиков на, на вот сюда файл. Каждым новым модом, чтобы скачать мой, каждый надо 10 подписок. Когда у нас будет за 100, то каждый 100 и 10. Если 1000, то 1000. Потому что мне надо разпрогрессировать канал. Я не хочу забрасывать его как другие свои каналы. Которые мы я старался снимать. Но мано ни чуть-чуть не вышло с ними. Всем спасибо за просмотр заветую вам эту игру играть. Может, если вам не нравятся моды, играйте в оригинал. Всем спасибо и всем пока-пока.